Бронированный, весь заряженный, тонированный, чтоб не лезла нечисть, не видеть суеты. Помогут и полумесяцы кресты квартала. Эти улицы, разбитые машины, люди губятся, молодежь дурью травится. Не предлагайте ничего, куда все катится. Братишка, подготовь-ка мне номера адвоката. Так на всякий случай, так от всяких гадов. Сегодня на районе, сегодня я закатан. Желаю увидеть никого, желаю лишь закаты. Опять эти менты, шухеру бери, разбег, пацаны. И беги, беги куда не важно. Один же привод был, тебе нельзя ведь дважды. Опять придется отмечаться пацанам, чьим подвигом не быть сбываться. Кому-то дом, с отчимом ругаться. Отчина спаси, как перестать бояться. Купить бы джип, бронированный, весь заряженный, тонированный, чтоб не лезла нечисть, не видеть суеты. Помогут и полумесяцы кресты. Купить бы джип, бронированный, весь заряженный, тонированный, чтоб не лезла нечисть, не видеть суеты. Помогут и полумесяцы кресты. Отдайте молодым этот дым, всем, кто нуждается, всем, кто ругается. Не думал ли, братёк, ты покаяться? Скажешь, не грешил? Да не тебе кажется. Ты пока покажи-ка, мамка, куда запрятала травматку. Братишки, вечером не сладко, пойду и порешаю, не включу обратку. И пусть простят же нас эти небеса за наши деяния. Вдруг вся родня идут делить наследный дом, молодые вдовы, ну а потом люди болеют. СМС-кой поддержи, протяни руку помощи. И сколько ждать, да я скорее улечу. Не надо мне летать, я просто хочу купить бы джип, бронированный, весь заряженный, тонированный, чтоб не лезла нечисть, не видеть суеты. Помогут и полумесяцы кресты. Купить бы джип, бронированный, весь заряженный, тонированный, чтоб не лезла нечисть, не видеть суеты. Помогут и полумесяцы кресты. Tonight